Доброе утро следующего дня. Вот и пришел к нам холод. Сильный ветер. Всю ночь шел дождь. И моментально деревья все стали полуголыми. Дуб голый. Те дубы тоже голые. Вот с березы слетает еще лист. И вот тот дуб еще. Как дождь. Листья летят. Облака несутся. А с ними и листья. Ну, естественно, все облетят последние листочки, будут деревья голые. Вон гнездо видно на дубу. Да, скоро будет холодно, курушки. Дала им еще вон там. Морковка. Капусты хотят. Капусточки хотят. Там у соседей еще пока желтые листочки. Не все слетели еще. Калина наша тоже полуголая. Ничего себе. Муж возил, что вы вчера срезали на свалку, и принес со свалки на дрова. Какой кошмар. Вот это яблоня похоже. Смотрите, как люди ее укрепляли. У нее все втянулось в древесину. Вот как он будет все это выпиливать, не знаю. Но он на дрова привез. Вот. Как яблоню. Это вот она у них, видно, трескаться хотела. Они ее укрепили. И здесь укрепили, чтобы она не треснула. Но в итоге она у них, видно, зачахла. И они ее спилили. Кто-то. Тут вот гвоздь забит. Ой, ну как же они, не думая, это все это делают. Что? Ну, естественно, все в древесину вонзилось. Конечно, она погибнет. Бедная яблонька. Все это выпилить надо, измудриться мужу. Зафиг он ее привез. Птички как чирикают, как весной. Воробьи прилетели, они под крышей у нас живут. А летом, видно, обитали в лесу. Синички проверяют деревья. Доцветают наши розочки. В воскресенье снег передали. Вот это от бешипа и ежевики 2 поросли. Муж говорит, не оставляй, а я оставила. И 2 еще выдрала. Оказывается, она и поросль дает. И еще здесь у меня, это что я верхушку отламывала и сунула в грунт. И она ведь выжила, зеленая стоит. Мне надо на нее что-то надеть, чтобы не наступил муж на нее. Да, наверное, не наступит, он сюда не ходит. По чесноку и по луку сорняки пошли. Ой, под калиной, под сливой, под вишней опять. Вчера муж только собирал листья. Слой целый. Надо опять собирать. Так же и под Антоновкой. А мельба практически голая.
Надо землянику еще разок собрать. Что-то барага цветет. Листья я содрала курам. Но она тоже мороз боится. Стоит до мороза. Хотела с нее семена собрать. Но она не поспеет, конечно. Мы уже все дуванчики курам с огорода выковырнули. Как же они их любят. Представляете, они даже едят лютик. Видно, лечатся. Лютик-то он ядовитый считается. Лавандочка. Тиколки воробьиные. Укроп. Я его весь обломила, все пасынки. А он опять дал. Перед похолоданием надо снова все с него молоденькие пасынки снять. Я его хотела в горшочек посадить. Муж говорит, не пойдет он дома. И вот здесь вот молодой у меня укропчик, что я сеяла, долго не всходил. Зашел. Пусть немножко посидит, потом я его соберу.